В этом выпуске, для Трусовой 5 четверных возможны, она их все равно прыгнет. Американский фигурист о дружбе с Евгенией Медведевой и как помогали друг другу. А теперь обо всем по порядку. Уверена, для Трусовой 5 четверных возможны. Рано или поздно она к этому придет. Весь прошлый сезон бронзовый призер чемпионата России, победительница этапов Гран-при Александра Трусова брала индивидуальные уроки у балерины Марины Акелькиной. Их познакомил бывший художественный руководитель Большого театра, когда Евгений Плющенко искал для новой ученицы педагога из мира балета. После месяца занятий русская ракета, известная любовью к фантастическим прыжкам, захотела изучать хореографию под руководством Акелькиной. В прошлом сезоне вы давали индивидуальные уроки нашей русской ракете Александре Трусовой. Как началось сотрудничество? Примерно год назад ко мне обратился балетмейстер Сергей Филин. Кто-то из коллег порекомендовал. Сергей сказал, что его друг Евгений Плющенко ищет балетного педагога для своих учеников. Мы организовали встречу, и Евгений сразу позвал на сборы в Кисловодск. Там я давала класс всем фигуристам Академии. Вскоре после возвращения в Москву Евгений сказал, что будет рад, если я возьмусь индивидуально работать с Сашей. Он отметил, что ученица хочет заниматься хореографией только со мной. Конечно, было приятно, я с удовольствием согласилась. На что вы делали акцент в хореографии для Александры? Прежде всего, на руки, чтобы они стали выразительными. Я сразу сказала: Саша, у тебя руки как бы сами по себе. Надо их тоже задействовать, чтобы они пели вместе с музыкой и дополняли твои движения. Также мы много занимались положением головы. Ведь когда голова статична, полноценного танца не получится. В целом отрабатывали разные движения, чтобы сделать их красивее, танцевальнее. Хочу отметить, что Саша идеальная ученица в плане трудолюбия. Многих спортсменов и артистов приходится заставлять, когда что-то не удается, нет настроения и тому подобное. А с Сашей всегда наоборот. Я предлагала отдохнуть, а она: как нельзя, надо все время работать. Еще меня поражала такая вещь. Саша очень хорошо подготовлена в классической хореографии. Видно, что ее предыдущие педагоги замечательные. В то же время я давала ей новые, более современные элементы, и на все девочка шла бесстрашно. Она абсолютно не стеснялась, как будет смотреться, если с первого раза не получится. Конечно, сначала удивлялась, но шла и делала. Для Саши понятий трудно, не получится вообще нет. Это очень подкупает. Участвовали ли тренеры Саши в ваших занятиях, согласовывали с ними план? В целом все было на мое усмотрение, никто нас не контролировал. Единственное, Евгений Викторович просил чаще прорабатывать цельные программы, когда их уже поставили. Дмитрий Михайлов часто стремился посмотреть наши уроки, но едва заглядывал в зал, как Саша говорила ему: «Не надо на меня смотреть». Видимо, стеснялась. А на льду мы прекрасно работали все вместе, у нас с Дмитрием был отличный контакт. Как часто вы занимались? 2 раза в неделю. И весь сезон чередовали уроки. Классический балет, современный танец. Хотели чаще, но в Академии один балетный зал. И по расписанию нам все время не хватало свободных часов. Зато я часто присутствовала на ледовых тренировках. Многие говорят, что Александре интересна только техническая часть программы, бесконечные прыжки. Вы увидели у нее стремление развиваться именно в хореографии, пластике движений. Не буду лукавить. Сильная сторона Саши – прыжки. Это всем ясно и нет смысла спорить. Но у нее есть стремление к красивым движениям. Я убеждала. Саша, вот представь, чемпионат мира, приезжают сильнейшие фигуристки со всей планеты. Несколько топовых прыгают четверные. Кто выиграет? Та, кто прекрасно прыгает квады, но упускает вторую оценку, либо та, кто выполнит все прыжки и получит высокие баллы за компоненты, выразительность, красивые вращения. Она согласилась со вторым вариантом. Я сказала: тогда ты должна понимать, что прыжки у тебя есть, но нужно оттачивать и красоту. Саша действительно старалась.
У нее нет таких природных данных, как у Камилы Валиевой, например, но ее прекрасная работоспособность, желание стать лучше. Она всегда собой недовольна. Всегда хочет еще и еще и еще. Да, наверное, ей интереснее, когда превалирует сложность. Такой у девочки характер. Но она хочет раскрыть и другие грани. Очень ценно, что в минувшем сезоне тренеры Саши подобрали ей лирические программы, чтобы заставить поработать в другом амплуа. Она комфортно себя чувствует в быстром темпе, драйвовом и мощном. А лирика не ее конек. Но мы все вместе решили, что Саше полезно экспериментировать. Хотя сейчас к Олимпиаде, я думаю, тренеры поставят другое. Что вы сказали ей после чемпионата мира, где она завоевала медаль? Поздравила, мы очень тепло поговорили. Конечно, было обидно, что Саша плохо исполнила короткую программу. Но она доказала всем, что боец. Ведь в произвольной вытянула многие вещи за счет прыжков. Это ее стремление к 5 четверным, путь к невозможному. Хотя на тренировках фигуристка все делала, не падая нигде. Поэтому я уверена, что для Саши все возможно. Рано или поздно она к этому придет. Какая, на ваш взгляд, Александре подошла бы постановка, чтобы удивить зрителя новым стилем? Она девочка с отличным чувством юмора. Поэтому могла бы станцевать что-то характерное и веселое. Американский фигурист Джейсон Браун рассказал, как добивался у Евгении Медведевой разрешения встретить ее в аэропорту Торонто. «Наша дружба с Евгенией мне очень помогла», — отметил Браун. «Мы оба переживали одинаковую ситуацию. Долго были с одним тренером, неожиданно решили полностью поменять свою жизнь, переехали в совершенно новое для себя место. И мы помогали друг другу пройти через все это. Вместе было проще. Мы многому научились друг у друга, и это нас очень сблизило. Именно ты стал тем человеком, который встретил Евгению в аэропорту, когда она только прилетела в Торонто. Я знал, что Евгения собирается прилететь. Увидел статью о том, что скоро она будет в Торонто, и подумал: о боже! Она скоро будет здесь, как и я. Подумал, что ей может понадобиться помощь. Спросил у Евгении, когда она прилетает, мы поговорили, и я сказал: я хочу тебя встретить. Она ответила: нет, не надо. Видимо, хотела вызвать такси. Но я не сдавался. Позволь мне встретить тебя. Ты же переезжаешь с кучей вещей из России. Просто позволь мне тебя подвезти. Я хочу увидеть знакомое лицо и могу помочь обустроиться. Я был очень взволнован в первый день, когда встретил Евгению в Торонто и увидел ее маму. Евгения говорила, что ты помогал ей во многом и даже учил произносить некоторые слова на английском. Да? Ее английский и так великолепен, но она всегда стремится узнать что-то новое. И я старался помочь ей, например, в произношении некоторых слов. Говорил? Я отлично понимаю все, что ты говоришь. Но если ты хочешь произнести это идеально, то мы говорим вот так. Однако ты можешь произносить и так, как раньше. Я прекрасно понимаю смысл. Если я и позволял себе какие-то замечания, то это была конструктивная критика и только с благими намерениями. И мы оба наслаждались этим, потому что Евгения была действительно настроена совершенствоваться в английском, и я всегда искренне старался помочь ей в работе над произношением и пополнить ее активный словарный запас.